Ну, давай-то, орки, давай-то. Покажи себе розум во всей красе. Вы может можете. Чи не? не Машу показывать? Как ты говоришь? И извиняюсь, говорю, я хотел телефон на зарядку поставить. А это правильно. Телефон всегда должен быть на зарядке. А то вдруг завтра я раз думаю, что... и света нет. И ушла света. Ну, а вы почему такой красивый и старый? Старый, потому что живу долго. А красивый, потому что веду правильный образ жизни. Так сказать, ЗОЖ. Вот это классно. ЗОЖ. В армии это служу вот уже это, лет 30 вот такие люди мне нравятся. Конечно, еще бы. В американской. Вы, наверное, спортом занимаетесь? Да, литроболом занимался когда-то, но бросил. До мастера спорта дошел. А вы, по-моему, были когда-то депутатом. Почему ну, был? Почему жизнь? же был? Да, Я были. и сейчас депутат. Да вы что? Да, Конгресса США. Конгресс, Конгресс США? Да. США это у нас что? Это у нас Соединенные Штаты Америки, я так понимаю. Я просто невероятно несказанно рад столь, Ой, столь, столь приятному собеседнику. Да, да, у меня и пропуск... У меня и пропуск есть, видишь, вот, вот в Пентагон. У меня тоже есть, видите? Да разве это пропуск? Это пропуск на кладбище, сынок. Это в английский парламент, это английский Борисов. Что английский парламент? Да, это пропуск в английский парламент. Там, неправильно, неправильно. Это... Там Вискарик, скотч, ну что ты? Туда самого самогона не пускают. Я, когда мы перешли с вами, на ты. Я сказал, а. Что а? На... Да, да, да. Это я думал, мы подружились уже. Так сказать, да, да, мы не ж не братские не народы, русский не американский не народ. Разве не братские? Не понял. Давайте представимся. Давайте. Игорь Новосибирск. Степан Андреевич, сейчас я нахожусь в Бренкурбельской Народной Республике. Ладно, не троих. Степан Андреевич, я понял. Без разницы, где вы находитесь. Ну, вы же сказали Новосибирск, я же должен ответить тем же самым. Ну, я же вам сказал: я Игорь Новосибирск, а вы там. Степан Андреевич, а, родом, из я родом, родом я из Белгорода. Из да. Ну просто Но я, я понял, что вы перемещаюсь. Да. Перемещаюсь. Родом из города Белгорода. Так, перемещайтесь, хорошо. Игорь, о чем мы с вами побеседуем? Я поздравляю вас, Степан Андреевич. Как-как? Степан Андреевич? Ну да, а что вас удивляет? Меня... Абс... Да, что может меня удивлять, если вы сказали, Ну, вот с таким Степан удивлением, Степан Андреевич. Ну, Степан Андреевич, Степан Андреевич. А с удивлением-то? Это вы удивились, ну, по-моему. Америка... Америка... Степан... Американцы меня называют Стивен. Мистер Стивен. Так, э, Поляки говорят Штефан, э, Русские э, э, стигарки. Американцы называют. Мистер да. как? Мистер Стивен. Мистер С стилер Стивен. Ну как Спилберга. Да, Степан. А, Стивен. Стивен, <laughs> это, Стивен это по-русски Степан. Стивен ну, Сигал, да, Стивен Сигал, Стивен Спилберг. Я понял, понял. Можно я вас также буду называть? Да, как хотите, это, чтобы... хотите. Чтобы... Как хотите, <laughs> конечно. Конечно. Мистер Стивен. А вас, в честь вы... а вас в честь киевского князя назвали Игорем, да? Нет, меня сначала в честь русского князя назвали Олегом, а потом опять а потом, Игорем. А потом, а потом опять... переименовали, да, в процессе, так сказать, жизнедеятельности временно? На что ж. Ну, да, если вы из Украины, вы знаете, что временно переименовано. Ну, Белгород-то, в общем-то, Россия. Ну, пока еще, по крайней мере. Ну, пока, да. Ну, я надеюсь, так оно и будет, или вы имеете возражения по этому поводу? Мы рассмотрим ну, ваше ходатайство. конечно, мне, мне тяжело бы с вами было разговаривать именно с вами. То есть, ну, какие-то другие люди могут, наверное, ну, как бы сказать. Но это же, это же личное будет. дело, возражать а или не возражать. Ли вы? вы же не стадо, вы же, вы же человек разумный, хомо сапиенс, не какой-нибудь... Совете ну, сапиенсом мы все, вроде как. Да. Ну так поэтому я и говорю лично с вами, а не с каким-нибудь статом. Ну что вы, разве могу ли? Могу ли я, скажите мне, относиться к вам как к человеку, не, не имеющему, как к человеку, который не имеет собственного мнения? Ну разве можно? Сколько слов у вас? Почему что? у вас так много слов? Я образованный очень. Я вам сказал сразу, что я имел в виду. А вы что-то начинаете троить. Нет, как же травить? Я говорю, мнение ваше. Как вы относитесь. Ой. Подобный, не строить, подобный, а строитель, ну, строитель. Но я строитель. какой-то, который начинает что-то там, блядь, пеликань, пеликанить. Я малиновый пеликан. Вы читали да. классную книгу надо, э, надо. Войновича "Малиновый пеликан"? К сожалению или к счастью нет, не читал. Ну, вы, вы знаете, кто такой Войнович, писатель такой еще знаю писать. Ну, и... а, и, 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 даже не книга, а я, наверное, смотрел больше фильм про Войновича. Книг я его не читал, к сожалению. Ну, наверное, смотрели про Ивана <соспорщик> Про, Ивана Челкина. про Ивана Челкина наверное, смотрели, да? Возможно, я не буду сейчас говорить, пока мы не станем ну, разговаривать о чем-то конкретном. <соспорщик> Малиновый пеликан. Замечательная книга. Возможно, я не знаю, не читал, не слышал, не. Это, ни... это э, его предсмертная книга. Э, среди прочего, он там развивает. Ладно, давайте так, чтобы не было вашего развивания. Вы же, я так понимаю, любитель литературы какой-то. Русской, исключительно так, русской. русской литературы. Что вы? Исключительно русской. Да. Ну, Украинское вам не особо нравится, я так понимаю. Языками не владею, Ваше Высокоблагородие, понимаете? Языками не владею, Ваше Благородие. Угу, uh ясно. -huh. Yes. <laughs> так, ну хотя бы Гоголь это вы читали, наверняка. Но он-то по-русски писал. Ну, Гоголь там, ну, там и так, ладно, хер с ним, с Гоголем. Чё это? Хер с ним. замечательно был писатель. любите? Любит. Умер, правда. Высоцкого любите? Это писатель? Владимир Семенович Высоцкий. Вы а, знаете, так такой? он умер. Ну что вы. Как я могу мертвых-то любить? Я живых люблю. А другие, о которых вы говорили, они живые еще? Я протестую, конечно. Гоголь жив. Гоголь бессмертен. Вы не Достоевский. Ну, почему знать, почему знать. Достоевский умер. Как? Протестую, Достоевский бессмертен. А, так вы украинец так. Вы обычно заразились украинский. Че это? Нет, я вполне ну, традиционный просто... вполне традиционная я сексуальная просто... ориентация. Обычный вопрос. обычный вопрос от русского украинца. Нет, нет просто у... я традиционная сексуальная ориентация, а этнически, этнически я украинец. А вот вы обычный русский. А, а почему, когда мы с вами начали общаться, вы сразу там что-то за какие-то гомосексуальные вообще не начали. Так это вы сказали. А я, давал, я расстроился, я думал, родственную душу встретил. Я же не могу не верить Владимиру Владимировичу, который сказал, что мы один народ. Ну как? Кстати, давай выпьем. Ну что это? Мы один народ или где? Да, я пью -то. А, точно, я же тоже. Как же ты сам с собой-то пьешь? Вы с нормальными не бухаете. Как, ты сам, как же ты сам с собой-то пьешь? А, типа я Зачем? Ну такие признания мне не нужны, конечно, но если ты так считаешь, я возражать не стану. Пускай так и. Призвание будет. Тебе... Да, но я, я так понимаешь, я-то гражданин а, Соединенных Штатов. Хоть да, я не украинец. Я разговаривал, вы хотите, наверное, меня оскорбить, скорее всего. Что вы, что ну, я вы, думаю, вряд честное благородное вас слово. Ну что вы, даю честное благородное слово. Спасибо, спасибо. Что вы, что вы. Честное ну, благородное слово, нет, конечно. Пацана, но... Ну как я могу вас оскорбить? Я думаю, что вряд ли. Нет, ни в коем случае, и в мыслях не было. Ну, так а вы сами это, это сделаете достаточно успешно, без, моих, без моего участия. Да ничего я делать не буду. Ничего не будете? просто вы с вами точно, Вы точно ничего делать не будете? Точно? Вы уверены? Да я уверен, что я просто с вами Игорю, разговариваю. Игорек, давайте поговорим, знаете о чем? О перспективах... Игорек, э... я не вам Игореком стал. С хера ли вы так меня называете? Иго Иго Игорище, подруги? Игорище, давайте назову вас Игорище. И вы и будьте, петух, а будьте петухом. Там, Игорек та Игорек ради Бога, прекрасная птица, символ, символ Франции, ради, ради, ради Бога, ради, ради Бога. Бога. Мы же с вами не на тюремном жаргоне беседуем, а на великом и могучем русском языке. Мы же беседуем с вами а о, о помех, прелестях русской вам, литературы. Если вам так удобно, да. на великом и могучем говорить. ну а давай. А до сих пор мы с вами на каком разговаривали? А на тюремном, я забыл, да, Игорек, Мы забыл. Ну точно не, не на української мові, да? Ну я ж я за камені владію, понімаєш? Ну да якщо б я з тобою спілкувався українською мовою, ти б в, в умовах своєї розумової нездатності а нічого б не зрозумів, би, розумієш? Нічого б не зрозумів з того, що я ну, кажу. Так... Українською розмовляємо, ні, це ж польська. Я, я польську, польську знаю, а українською не знаю. Це ж я по польськи це ж я по польську з тобою а розмовляю. Ми польська, у вас по ну це ж я у вас по польську мово, з тобою розмовляю. Ну, такая я с тобой, я разговариваю. У вас дупа польская. Ну. Дупа чья у вас? Польская? Дупа. Американская. Ну, что ж польская? Американская. А у вас я как? Китайская? А у вас я а Китайская? А вас а Китайская? Сразу стала... Ой, не простала. А, не простала. Чушка Игор... Не... Игор... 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 что ты так загорелся, Игорек? Это пошло к тебе, э, Махам. Стыдно, рю. стыдно. Ты не там, не нужен. Стыдно. Слыхай, слюха, слыхай. Слыхай, мы же Я, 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 я... я... я, я что-то свалился я... в оскорбление. У меня для тебя песенка есть хорошая. Ты любишь хорошие песенки, я Давай послушаем вместе. Вместе послушаем, я Ты успокоился? Давай продолжим беседу. Дуже щипательную.

друзі, це лайк, донат на канал і головне підтримка війська.